Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю рассказывать о своих картинах, об их каких-то тайнах, о том, как они появились и что они могут нести за собой. Сегодня я расскажу об очень старой картине 19 -го года. Я назвал ее «Пустота». Она появилась случайно. Это не так, что я решил нарисовать пустоту, сел и начал ее рисовать. Нет, я спонтанно Выбрал краски, водил мастихином по этому холсту, и вдруг у меня увиделось вот это вот видение. Я сразу почувствовал, что это какая-то пустота. Пустота, не знаю, может быть духовная, может быть психологическая, может быть материальная пустота. Вообще пустота ⁇ это очень интересный такой концепт. Ведь по сути дела пустота ⁇ это материальная. Даже вакуум ⁇ это материя. И как оказалось, что э, материя так связана с энергией, что одно переходит в другое, то вполне возможно, что пустота ⁇ это есть огромное сосредоточение какой-то сильной энергии. В общем, это большое поле для того, чтобы подумать, поразмышлять, что же такое пустота и что из нее может произойти. Эту картину я уже э, поставил в рамку, потому что эта картина отправляется в Луцкий музей современного искусства с еще двумя картинами на выставку «Космогония». Сейчас в Луцкий музей современного искусства мой земляк Петро Антып рисует самую большую картину в мире. Это будет картина 10 на 200 метров, расположенная в большущем зале бывшем производственном цехе тоже картина посвященная космогонии о том как наш мир отражается в космосе и как космос отражается в нашем мире вот сейчас упакую и отправлю эту, эти три картины на выставку Вот картина пустота. Пока.